Thank you. Чи є такі, хто не любить літо? Ми всі з нетерпінням на нього чекаємо, адже це стиглі ягоди, прохолодні напої та морозиво, а також активний відпочинок в лісі та біля річки, прогулянки та мандрівки. Дорослі вже розплановують свої відпустки, не пасуть задніх і малі. Про свої бажання та плани зараз розкажуть малюки 11-го садочку. Я хочу поїхати в лагерь, тому що там всякі ігри, купатися. Загорать. Летом можно есть мороженое еще. Я хочу летом поехать с мамой и с папой на природу и там купаться и играть в мячик. Мне нравится, что светит солнышко хорошо и поют птички. Это поехать в Крым и там жить. Это можно ездить. На пляж играть с папой в волейбол. Каникулы у меня будут очень длинные. Смотреть мультики, гулять и ходить, ходить в гости и ходить в кафешки. Пирожные, коктейли, пицца, салатики кофе, чай. Я летом собираюсь поехать с папой и мамой в Словакию. Но мы еще насчет этого не знаем. Ем. Мы не знаем, куда мы поедем. Я люблю там ездить на дачу. А с дачи ходить к бабушке Лиде. И там плавать в бассейне. Я там бегаю, хожу на огород, собираю клубнику, помогаю девушке с бабушкой. Там бассейн такой круглый, в него может поместиться где-то 5-6 человек. Там еще приходят Лиза, Саня, Леша, я. И тогда мы все купаемся. Бывает, что мы только с Лешей, Лиза, Саня не хочет. Еще там можно у нас собирать яблоки. Виноград мы там собираем, абрикосы, вытягиваем морковку, поехать на море и шашлыки мама жарит, купаться. Ну, я бы хотел поехать на море, там покупаться, ну, согреться на солнце, чтобы это, чтобы... Ну, хорошо согреться, чтобы ну, у меня вот тут шкурочки были. И потом я бы поехал домой и это покупался, и потом опять поехал на море. Ну, нужно делать, например, куда-нибудь есть это, съездить в гости, например. Или это, к своей сестре съездить, ночевать. Летом мы пошли гулять в парк. Ну, катаемся на аттракционах, покупаем еду. Ну и еще делаем в парке, например, на машинах покататься. На таких быстрых. Поехать на Крым. В Крым. Неприродные. Там бабушка, мой маленький братик, и тетя моя троюродная. На солнышко смотреть. И на пляже гулять. К бабушке. Пирамидку строим. Надо взять кубики и пирамидку построить прятки. Это надо прятаться и считать. Я считаю до пяти, не могу до десяти. Раз, два, три, четыре, пять, я иду тебя искать. Я хотела бы куда-то пойти, где-то погулять бы. И, и хотела бы пойти в гости к моим друзьям, с ними Пойти на улицу, еще куда-то пойти, в парк или в магазин, что-то купить. Или домой пойти ко мне, к моим друзьям и там поиграться. Вот мне со своими друзьями нравится играть в пятнашки, в прятки, в игрушки. А... Ну, когда мы с ними в игрушки играемся, это мне больше нравится. Там ходим, играемся, много с чем играемся. И, и мне очень хочется саму их увидеть опять. Мне хочется на море там покупаться и еще с моими друзьями опять поехать там поиграть. Я уже ехала на море, а когда моя мама пришла, она пузыри нам купила. А еще на море мне хочется там поплавать, там посмотреть, как, мои... как мой папа там раздевается, идет в водичку и показывает... Ну, дельфинов так показывает. Вот это мне нравится. На пляже гулять. А на море ездить. Гулять дома в парке. В парке кататься на разных каруселях. Хотела. Вот выступить в парке хотела вот летом хотела поехать на природу, там, хотела с мамой поехать на, на дельфинов посмотреть, на акул хотела посмотреть, на дельфинов покататься хотела бы, вот, и цветы собирать с поля хотела, вот. И хотела как его коллекцию собирать мягких игрушек, но я уже их это собирала мягких коллекций. На море поехать на черное. А что, там? что? Купаться. На пляж ехать. На море. Катаюсь на качелях. На с горки спускаюсь. Ездить на море. Купаться. И есть мороженое. Я в школьном лагере буду есть пиццу. А, а поеду я с Лизой. Это моя сестра. Лиза была два раза. Я первый раз там поеду. Ехать к Дане. Тана моя подружка, у нее много игрушек, у нее хорошая собачка и родители. Мы там с ней играем, мы в парк ходим. Горка, качеля, батут, песочница. Я хочу с мамой на море поехать и с папой. И и купаться там и рыбу ловить, клубнику собирать, и малину. Ей уже две только поспели. Ну и лет мне будет шесть.